Ну вот снова тот же самый вид, который раз на Байкале. Кто видел наши видео, мы здесь уже бывали. А теперь мы здесь снова. Люда, передай. Байкал нас не ждал, но мы приперлись, да? Да, сегодня нас немного, но мы в тельняшках. Такой красивейший вид. Утес Скрипер. Здесь древние люди еще обитали.